противники Министерства внутренних Справ, Национальной полиции, Национальной гвардии, всех наших центральных органов догонавчей влады, за доручением президента Украины, за доручением премьер-министра Украины, главы Верховной Рады. Сегодня я э, здесь перед вами с тем, чтобы наградить вас державными наградами. Крупнейшее министерство у нас 352 тысячи человек работает в нашем министерстве. Можете себе представить, какая это часть общества. И на вас лежит э, огромная ответственность начиная от тех, кто сегодня в очередях бьется и выдает паспорта миграционной службы, заканчивая тем, кто на передовой каждый день слышит выстрелы. И я хочу, чтобы каждый из вас понимал это и получал уважение от государства, получал уважение от своих сограждан. Сегодня утром мне приятно, что с Харьковщины пришло у меня известие о том, что социологический опрос показал в Харьковской области и в городе Харькове уровень доверия к национальной полиции на уровне 62%. 20% доверяют полностью и 40% доверяют, практически доверяют. Это то, к чему мы идем, это то, что создается вашей, вашей работой. И я хочу, чтобы каждый из вас это понимал, что он есть составная часть этого большого коллектива, который делает правильное дело. Несмотря на то, что часто происходят какие-то проблемы, кто-то спотыкается, падает, какие-то случаи, что-то все такое происходит, но о, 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 мы идем вперед. И я вас за это благодарю сегодня. Как мы работаем, как, нас принимают, так тогда и говорят, и реформируется <зывая> наша держава. Чи, идем мы в Европу, чи только маем намеры стать европейцами. И поэтому работа каждого из нас с вами... Ну на кожному делянке де ми працюємо вона важлива.